Мои уважаемые дамы, всем здравствуйте, всех приветствую на своем канале Таро Солнце. Меня зовут Татьяна. Давайте с вами посмотрим. Стучит, гучит, дверь откроет, сердце успокоит. Ух ты, ух ты, ух ты. Да, давайте посмотрим. Вы будете червовая дама и посмотрим, что же у вас самое ближайшее, да? Итак, давайте, что вам стучит, что вот-вот у вас произойдет. Ага. Ну вот смотрите, что вот-вот-вот скоро произойдет. Что вам уже стучит в вашу дверь? Здесь будут какие-то рабочего характера разговоры. Да, разговоры, может быть, о финансах, о ценных каких-то документах. Получите вы известие. Да, и это известие вас обрадует. Известие будет получено от какого-то мужчины, который, это может быть финансист какой-то, это может быть человек, который занимается документами, да, здесь, знаете, прям неожиданно для вас будет такой момент. Также здесь будет именно неожиданное окончание какого-то вопроса рабочего характера, да, с какой-то женщиной, Сейчас мы разберемся получше, сейчас разберемся. Вот смотрите, здесь у вас есть финансовые какие-то, будут у вас известия, либо известия какие-то о документах. Разговоры будут документального характера. Может быть, у кого-то это касается работы. И здесь в этом именно замешан мужчина. Ну, как я вижу, это мужчина какой-то, либо финансист, либо начальник, либо человек заведует какими-то документами здесь, да. Также вот, конечно, у вас есть какие-то сомнения, но сомневаться не нужно. Здесь все разрешится. Здесь идет окончание какого-то процесса, окончание какого-то вопроса. Да, то, что тяжело прямо двигалось вперед, да, то, что тяжело шло, здесь именно идет окончание этого вопроса, разрешение ситуации, да, все, уже конец ситуации. Да, также смотрите. Успокоитесь вы через разговоры с какой-то женщиной. Может быть, это ваша мама, да? Может быть, это таролог, астролог, да, кто-то психолог, да? Вот как-то вы успокоитесь, и это вас даже как-то в чувство, скажем так, приведет немножко в норму, да? Здесь будут разговоры, связанные... Вот разговаривать будете и о своем прошлом, да, это будет касаться какой-то работы. Я здесь не вижу крестового короля, я здесь вижу короля бубнового, но ни любви, ничего такого не вижу. Здесь идут какие-то аспекты у вас, что стучит в вашу дверь. Здесь будут разрешаться какие-то, у кого-то по здоровью вопросы будут разрешаться, будете разговаривать по этому поводу, может быть, будете разговаривать с доктором по этому поводу, да, и о том, что не очень скоро вам предстоит в перспективе, да, здесь, возможно, какое-то
вмешательство в ваш организм именно по здоровью, да, будете разговаривать об этом. Здесь могут вестись разговоры у кого-то об операции с какой-то женщиной, да. А, Здесь вы можете с подругой разговаривать, да, по этому поводу, да, высказывать о том, что как вам тяжело, какую-то ситуацию рассказывать, разговаривать о какой-то ситуации. Также, смотрите, здесь может идти речь о здоровье какой-то женщины. Будут вами вестись какие-то разговоры, да, о здоровье какой-то женщины. Но я хочу сказать, у многих и здоровье это вас беспокоит, да, и многие переживают и злятся по этому поводу, да, что у кого-то кто-то не может себе позволить, да, какие-то, может быть, финансовые вложения в свое здоровье. Но здесь все у вас образуется, просто не так быстро, как бы вам хотелось. Все образуется. Здесь у вас разрешаются какие-то беспокоящие вас вопросы, да, финансового, документального характера, да. Также смотрите, будут разрешаться у вас вопросы и по здоровью. Но также могут быть здесь разговоры о женщине, у которой и со здоровьем не очень-то и хорошо. В скором времени злиться будете вы через какое-то застолье. Да, может быть, это вовсе и не ваше будет застолье, но оно почему-то будет вам неприятно. Да, это будет поздним вечером происходить. Может быть, вам придется куда-то поехать поздним вечером, да. Ну, в общем, вот такого житейского характера вот-вот вас ждут какие-то события. Будьте внимательны к своему здоровью, да. Обратитесь к доктору, если у вас имеется такое, да, что здесь такое, многие даже могут слечь в постель, да, заболеть можете, да, ну, может быть, это простуда такая, но здесь нужно обратиться к доктору, да, принять решение какое-то важное для себя, да, именно по своему здоровью кому-то предстоит принимать решение, и это нужно будет как-то сделать вам быстро, да, все это быстро решить нужно будет. И, возможно, даже как-то ночью поехать кому-то, да. Вот так, друзья мои. Так, так, да, это вам стучит. Что же вам горючит, да, что вас огорчит? Что вас огорчит? Сейчас посмотрим. Что вас огорчит? Вот смотрите, какие-то ваши желания. Желания здесь материального характера. Да, желания здесь какие-то для себя новые перспективы материального характера. Также смотрите, очень вы переживаете за любовь вашего мужчины. Если у кого-то есть мужчина, да, очень переживаете. Если у вас нет мужчины, то здесь вы очень переживаете за финансы, за работу, но как-то вам это в ближайшее время, что огорчит вас, да? Вот какие-то перспективы рабочего характера, перспективы, которые как-то будут и не очень, да, скажем так, на троечку, да, крупно разговаривать будете. Здесь будет ситуация, вот очень вам будет хотеться ее изменить, но вы не сможете ее поменять. Вот. Будете очень вы переживать и печалиться по этому поводу, да. Также кто-то может из вас услышать какие-то сплетни в свою сторону, да. Также здесь вас может огорчить какая-то дорога, может быть автомобиль, поломка автомобиля может вас огорчить, да. Будете разговаривать, может быть, вы о какой-то дороге. То есть, смотрите, в ближайшее время сложится какая-то ситуация, вот вы возлагаете на это надежды, на финансы, на какие-то перспективы, да. Очень хочется, чтобы что-то, то, что тянется из прошлого еще, да, то, что вам бы хотелось еще и давно, да, вам бы хотелось, чтобы в перспективе все это исполнилось. Это касается вашего дома. Но как-то здесь все
не очень у вас происходит сейчас, да, то есть не получается на данное время вам исправить ситуацию. А почему? Я вам скажу, потому что не время. Сейчас не время, да. То есть, как бы вы ни старались исправить свое какое-то рабочее положение на работе, положение в финансах, у вас не получится. Поэтому не надо здесь лить слезы, не надо печалиться, да, а, как-то себя вгонять в эмоциональную, да, вот эту деструктивность какую-то. И здесь вам важно не обращать внимания на какие-то сплетни и разговоры, да, что-то здесь именно вот беспокоит вас материальное, беспокоит вас ваш заработок, работа вас беспокоит, да, но в скором времени это все пройдет. Это все такое, знаете, не то, что растягивается на долгие годы. Это очень, скажем так, на короткий промежуток времени. Но такое бывает в жизни, такое происходит в жизни. Да? Здесь вот также кого-то печалят ваши отношения с вашим мужчиной, да? Вот не так вы хотели все. Как-то по-другому вы себе это все представляли, да, что будет дальше происходить. И вот что-то вас здесь печалит. Многих здесь печалит то, что именно вот у вас в семье с финансами как-то не очень-то сходится все, не очень-то ладится. Вот. И разговоры вы разговариваете, да, вроде бы обсуждаете все, но как-то все это затягивается. Здесь все зависит от какой-то дороги. Вот что за дорога у вас, не знаю. Может быть, здесь рабочего характера дорога. Но как мы смотрели, да, что вам стучит, у вас дорога именно идет, у кого-то дорога идет в больницу, да, у кого-то дороги идут какие-то, гулянка какая-то рабочего характера, какие-то разговоры за круглым столом, да, скажем так, крупные разговоры, можете ссориться здесь. Вот что, будет ссора какая-то в вашем доме, здесь может касаться ваших чувств. Здесь может касаться того, что вы заподозрите своего мужчину в неверности, да, что кто-то в третий лишний в вашу жизнь вмешивается. И вас это очень будет печалить и огорчать. Какая-то сорока принесет вам на хвосте какую-то новость, да, может, вы получите какую-то смс-ку, может, какой-то звонок, да, кто-то вам что-то, сорока какая-то принесет на языке, да, и вот это вас может огорчить. Но к этому не надо привязываться, потому что это точечное такое, да, не для всех это, не для всех. Здесь в основном вас беспокоит именно, знаете, материального плана, да, вот как-то вас печалит все это, да, нет каких-то действий от вашего мужчины, да, вы хотите перспективы, какое-то движение в ваших отношениях. Вот это вас и будет огорчать, что будет происходить не то, что вы хотели, да, не так быстро, как бы вам хотелось бы, да, но все это будет очень, это, знаете, такое мимолетное. Вот что вас огорчит? Вот то, что я сказала, оно пройдет очень быстро, поэтому на этом не надо зацикливаться, да. Подумайте лучше о приятном, да, и вам предстоит какая-то дорога. И дорога эта, кстати, будет очень хорошая. У кого-то это будет работа, дорога рабочего характера, да, у кого-то это будет дорога приятная, куда-то вечерочком, поэтому здесь ничего такого уж сверхъестественного я не вижу, что, да. Ну, огорчит вас, да, какие-то аспекты жизненные. Но себя, как нам показывают карты, вам надо себя держать в руках. Не позволяйте себе сильно выходить на эмоции. Ну, чуть поплакали, попсиховали. Ну, знаете, и как нам показали, да, то, что вас огорчит. То, что скандалом вы ничего не добьетесь. Скандалом с вашим мужчиной, да, либо с человеком на работе, с кем-то, да, может быть, с начальником каким-то, вы не сможете повлиять на эту ситуацию, вы только ее ухудшите. Поэтому скандалить, ой, прошу прощения, скандалить не нужно. Постарайтесь цивилизованно
поговорить и разрешить какой-то вопрос, который возникнет. Итак, дверь откроет. Давайте посмотрим. Дверь откроет. Ну вот, видите, как все хорошо. Как все хорошо. Вот смотрите. Дверь откроет. Ваша встреча. Ваша встреча. И вам нужно будет на этой встрече уметь именно найти тот для себя баланс, обязательно уравновесить свои эмоции. Какая-то встреча, когда вам нужно будет кому-то, возможно, давать какие-то средства. Здесь у многих встреча будет с каким-то мужчиной, да, и здесь хлопоты и надежды этого мужчины на вас, на какие-то финансы, да. Здесь также, смотрите, финансы, дверь откроет, да, получение каких-то финансов с казенного дома. И это через рабочие какие-то хлопоты. Ну, здесь будут, вот я же говорю, что вас огорчало, да, это быстро пройдет все. И на смену этому придут финансы, да, упорядочивание как-то на работе, да. Здесь вот как-то образуется то, что вас печалило именно в материальном плане. Здесь образуется, это касается вашей работы, да. Возможно, у кого-то был малый заработок, да, возможно, там должны были премию получить, не получили, да. Но все это образуется, все выровняется. Здесь все как-то очень скоро разрешится для вас. Вот вы сами, да, и вы сами в своей семье, да, все вопросы вот эти вы разрешите. Смотрите, также разрешится какой-то вопрос у вас именно с мужчиной. Вопрос, на который вы до этого не могли как-то влиять, да, на ситуацию, на которую вы не могли влиять, здесь все-таки она потихонечку у вас начнет выравниваться. Почему? Потому что вот сможете вы договориться через свои хлопоты, да, через свои какие-то действия, сможете вы договориться с этим человеком. Этот человек благородный король. Может быть, это человек ваш начальник, да, может быть, это мужчина, который носит погоны, форму, униформу, да, может быть, это врач, с которым вы, вот, может быть, как-то хотелось вам что-то по-другому сделать, да, но здесь судьба, она сама вас ведет. То есть вам это, вот этой встречи, каких-то событий, связанных с этим человеком, вам не избежать. Вам придется все равно это пройти, да. У кого-то это доктор, да, и придется все-таки вам встретиться с этим доктором и разрешать какие-то вопросы, да. И многие из вас очень в скором времени будут держать дорогу к этому мужчине. Эта дорога для вас может и не очень быть приятной. Знаете, в каком аспекте? Вам не очень-то будет хотеться ехать. Да? В скором времени нужно будет как-то ехать, но вам это будет не очень хотеться, да. Вы будете ссылаться на то, что вот мало финансов, да, вот там работу не могу бросить, да. Вы будете искать кучу причин, да, для того, чтобы не встретиться. Но вам все равно придется это сделать, да, как-то придется немножечко вам похлопотать об этом, да, и все-таки вы встретитесь с этим человеком, для того, чтобы разрешить какие-то вопросы. Да, здесь вопросы могут быть делового характера, и также вопросы могут быть здоровья. Но деньги будут вам приходить, будут деньги приходить с казенного дома, деньги могут приходить от мужчины вам также, да, если у вас есть мужчина. Дверь откроет. Это то, что вам откроет дверь. Это то, что вам нужно встречаться с людьми, уметь балансировать, то есть уметь вести себя в ситуации, которые вам посылает жизнь, да. То есть, допустим, как
как вам объяснить-то? Господи, вообще вылетело с головы то, что я хотела сказать. Ну, то есть, умейте переключаться, да. Вот вы думали, что, допустим, я сделаю вот так, вот так, вот так, а у вас какая-то серединка вот этого выскочила, да, и просто-напросто, ну, хорошо, я тогда поступлю немножко по-другому, да. То есть не нужно именно расстраиваться, разочаровываться. Умейте работать и жить в той ситуации, которую вам дает жизнь. И тогда у вас все будет складываться очень хорошо, да. То есть умейте работать с той ситуацией, которая вам посылает жизнь, да. И тогда у вас будет и с финансами все хорошо, да, и настроение у вас повысится, да, и дорога, которую вам не хочется куда-то ехать, обернется для вас положительно, да. Почему? Потому что вам все равно придется это, ну, мне же все равно придется ехать. Ну, как, например, да, мне же все равно придется ехать. Ну, тогда я сделаю там вот так-то и вот так-то, да. Как-то всегда с положительной точки зрения смотрим на какую-либо сложившуюся ситуацию в своей жизни. Чем ваше сердце успокоится? Так, что у нас здесь? Кому-то здесь так не хочется тратить деньги на какие-то свои надежды. Очень не хочется. Чем сердце успокоится? Тем, что не будете вы хотеть потратить на что-то свои средства, да. Здесь будут какие-то договоренности, здесь будут какие-то встречи с женщиной. Может быть, это женщина из вашей семьи, да, может быть, это женщина, которая подружка ваша, да, может быть, это ваша взрослая дочь, да. На что-то здесь будут нужны деньги, на что-то будут здесь нужны деньги. Так, здесь будут какие-то разговоры, общения. При каком-то застолье вас ждет удача. Здесь вам важно накапливать денежки, да, то есть сможете вы что-то подсобрать, да, для какой-то своей надобности, да, здесь сможете вы что-то подсобрать. И здесь вас ждет удача при каком-то застолье. Разрешатся какие-то ваши страхи, да, развеются какие-то ваши страхи при каком-то застолье, да, может быть, это будет, ну, просто разговор, допустим, по WhatsApp, да, будете вы сидеть за столом, и тот человек будет сидеть за столом, но здесь мне показывают даму, да, а здесь, смотрите, очень переживать вы будете по поводу либо финансов, либо каких-то документов, да, сердце чем успокоится. Какие-то переживания будут у вас, но это все пусто и замечательно, да. Вот преграды какие-то, да, какие-то вот вы очень будете переживать, что что-то у вас может не получиться. Но все это пусто. Все это пусто, поэтому не нужно об этом переживать. Все вопросы, которые вас волнуют, все у вас решится. Здесь мне показывают вопросы, которые касаются вашей семьи. Здесь касается материального чего-то. У многих касается документов. Здесь вы сможете с кем-то договориться и все это разрешить. Раньше вы не знали, как вам это сделать. Кому-то, да, кто-то все время откладывал этот вопрос для себя, да. У многих откладывалась ситуация, вот в этом вопросе ситуация у многих откладывалась, да. То есть, как бы вы не хотели ее ускорить, у вас не получалось ее ускорить, да. Но теперь подходит время тому, что эта ситуация для вас разрешится. Это финансы. В финансах вас ждет успех. Кому-то удастся накопить
собрать, да, как-то стабилизировать свои финансы. У кого здесь что, у всех по-разному, да. Также, смотрите, вот будет именно какое-то застолье. Не обязательно, что это пьяный стол, не обязательно. Вы можете просто посидеть, выпить кофе, да, поговорить. О каких-то своих переживаниях будете разговаривать вы, да, переживать будете. Многие будут переживать за какого-то ребенка. Может быть, это ваш ребенок, может быть, это ваш внук, да, как мне показывают, внук, там, внучка, неважно, да. Но вот эти переживания ваши все окажутся пустыми. Поэтому зря нервы не тратим, да. Ну и напоследочек, да, что у нас здесь? Смотрите, напоследочек нам тут, я прям сейчас даже Таро возьму. Вот смотрите, напоследок нам здесь показывают, что... А нет, вот у меня есть. Здесь может быть какой-то, раскроется либо обман какой-то связан с вашим мужчиной, да, либо здесь мужчина какой-то найдет выход из какой-то ситуации для вас сложившейся не очень приятной ситуации, да, будет искать выход. И будет искать выход такими путями, знаете, как вот по головам пойдет, но разрешит вопрос, который вас беспокоит, да. А у многих, смотрите, как я говорила, да, раскроется обман, связан с вашим мужчиной. То есть раскроется, вот смотрите, сами карты выпали, я прочитаю. Вот будете злиться через какой-то обман, в чем-то вас надурит ваш крестовый король. У многих это связано с любовным треугольником, у многих это связано именно по финансам, что-то скроет, да, финансы, работа, что-то здесь скроет, и это вас разозлит очень сильно, да. Ну, сейчас посмотрим, что это за пятерка тут у нас пиковая, с чем она связана, что за обман такой. Ну-ка, что здесь такое? Вот смотрите, здесь скрыто какое-то заболевание. Как мне показывают, здесь у мужчины, у многих проиграется скрыто какое-то заболевание, спрятано какое-то заболевание, да. Угу. Короче, сейчас я вам расскажу. Это касается жизни вашего мужчины. Здесь у кого-то мужчина сильно болеет, но не хочет показывать этого, да. Почему? Потому что в его болезнь нужно вкладывать средства. Не у всех проиграется, для кого-то, да. Вот это будет касаться его жизни. Это будет касаться его болезни, какого-то заболевания его, да. Но он понимает, что на это средств не хватает, да. Это касается его жизни. А почему не захочет? Все вот это будет терпеть, будет скрывать. Почему? Потому что здесь работа, да, его хлопоты о работе, о какой-то дороге, куда-то нужно ехать, нужно работать, нужно зарабатывать, да. Ему, конечно, тяжеловато с этим справляться, да, есть такой аспект, да, по здоровью у вашего мужчины что-то. Обратите внимание на это, да. А он скрывает, не хочет касаться своего здоровья, потому что сейчас у него другое на уме. Вот, у кого-то так проиграется, друзья мои. Но в итоге все вами желаемое исполнится. Достаю карты вообще. Смотрите, вообще, ну просто замечательно. И финансы будут, да, и любовь ваша будет. Ну, просто вот вообще прекрасно. Все это будет благодаря вашим хлопотам. Все нормально будет. Вообще зашибись, отлично. Мне нравится. Мне нравится. Ну, кому-то стоит обратить внимание на своего мужчину. Вот.
Здесь человек именно что-то со здоровьем у мужчины не важнецко. Скрывает. Почему? Не хочет. Да, почему? Потому что, ну, смотрите, может, конечно, попасть на больную постель. Может. У кого-то, может, просто именно прибаливает что-то. Ну, все будет разрешаться, да. Не хочет. Не хочет, потому что ему нужно исправить финансовое положение какое-то. Вот, поэтому он и скрывает все это. А его беспокоит именно, сам себя обманывает, что все будет хорошо. Вот как здесь. Понимаете, сам себя обманывает, что все будет хорошо. Вот. Почему? Потому что надо сейчас ему работать, зарабатывать, да, на жизнь, на все. Вот в таком плане куда-то ехать надо, беспокоиться за это, хлопочет о какой-то дороге он. Вот. Все будет хорошо, все осуществится, будут деньги на жизнь через ваши хлопоты, да, и любовь, и все будет хорошо. Мои уважаемые дамы, всем здоровья, мирного неба. Подписывайтесь, ставьте ваши лайки, пишите ваши комментарии, чтобы канал развивался и другие люди смогли смотреть мои видео для вас. Я работаю для вас. До свидания.